Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Мороз и солнце, день чудесный. Еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись. Открой сомкнутые негой взоры. Навстречу северной авроры звездою севера явись. Подруга дней моих суровых, голубка дряхлая моя, одна в глуши лесов сосновых, давно-давно ты ждешь меня. Ты под окном своей светлицы горюешь, будто на часах, и медлят поминутно спицы в твоих наморщенных руках. Так свежо и так душисто, так румяно, золотисто, будто медом налилось. Видны семечки насквозь. Подождать она хотела до обеда, не стерпела. В руки яблочко взяла, к алым губкам поднесла, потихоньку прокусила и кусочек проглотила. Умрут желания, разлучит нас холодный свет. Кто вспомнит тайные свидания, мечты, восторги прежних лет? Позволь в листах воспоминания оставить им свой легкий след. Черкес оружием обвешен, он им гордится, им утешен. На нем броня, пищаль, колчан, кубанский лук, кинжал, аркан и шашка, вечная подруга его трудов, его досуга. Ничто его не тяготит, ничто не брякнет. Пеший, конный, все тот же он, все тот же вид, непобедимый, непреклонный. Я был рожден для жизни мирной, для деревенской тишины. В глуши звучнее голос лирный, живее творчески ясное. Богами вам еще даны золотые дни, золотые ночи, и темных дев устремлены на вас внимательные очи. Играйте, пойте, о, друзья, утратьте вечер скоротечный, и вашей радости беспечны сквозь слезы улыбнулся я. Творцу молитесь, он могучий, он правит ветром в знойный день, на небо насылает тучи, дает земле древесную сень. Он милосерд, он Магомету открыл сияющий Коран. Да притечем и мы ко свету, и да падется чей туман. Храни меня, мой талисман, храни меня во дни гонения, во дни раскаяния, волнения, ты в день печали был мне дан. Если жизнь тебя обманет, не печалься, не сердись. В день уныния смирись, день веселья верь настанет. Сердце в будущем живет, настоящее уныло. Все мгновенно, все пройдет, что пройдет, то будет мило.